Вы когда-нибудь задумывались, почему врач постукивает по зубам ручкой инструмента? Это не просто привычка, это проверка зуба на прочность. Если внутри зуба или за его пределами началось воспаление, ткани меняют свою плотность. Здоровый зуб отдает явным отзвуком. А если там отек, звук становится пустым и приглушенным. Этот тест – мой первый помощник. Он сразу показывает, где корень зуба подает сигнал бедствия. Так мы вовремя находим периодонтит или кисту и лечим их под микроскопом, не дожидаясь острой боли. Если зуб реагирует на любое касание, это повод заглянуть к нам на диагностику.